Наберем воды в чайник. В общем, много не надо. Главное, чтобы там по дырке в чайнике есть дырочки, через которые водичка в носик чайника проходит. Вот чтобы пар туда не заходил, заходил в дырки пара, а не вода, когда будете вдыхать. И до уровня дырок наливаем воду. Дальше что? Дальше у нас есть настойка. Вот эту настойку заливаем в чайник. Дозировка идет 4 чайные ложки, 5 чайных ложек, вот так, 4-5 первый раз. Но я буду использовать пластиковую ложку, потому чтобы не вымазать от смолы, выможется все. Вот, налил в чайную ложку и заливаем в чайник. И еще одну ложку потом. И ждем, когда водичка нагреется. Когда водичка нагреется, мы просто будем дышать через носик, ртом. Но вдохи надо делать глубокие, с задержкой на несколько, минуту. Минуту это много, конечно, там, как можно дольше задерживать. Сделали глубокий вдох, подождали, потом выдохнули. И смотрите, вдох через рот, через носик чайника, а выдох обязательно через нос. Потому что инфекция, она сидит как в легких, так и в носу тоже. Поэтому пары должны выходить не через рот, а через нос. И нагреваем чайник, чтобы он более-менее такой горячий был, но мы могли вдохнуть, чтобы не обожгли легкие. Если сильно горячий, можно отставить в сторону его, чтобы он остыл немножко. А потом подышать. А когда подышали, он остывает, да, снова поставили на плитку и снова немножко разогрели. В общем, протяженность по времени вдыхать себя, это надо будет где-то от 5 до 10-15 минут. И желательно 4 раза в день. Если, конечно, плохо будет, хотя бы 2 раза, утром и вечером. Ну, или лучше 3 раза. Вообще, вот так норма, то 4 раза в день. И практически это сильнодействующее лекарство. Побочных эффектов я не видел, но оно как бы выздоровление гораздо быстрее наступает. Если, например, с грипп и кашель идет, то грипп сам по себе, вот у меня от 1 до 3 дней лечится, значит на одни сутки он сокращается, будете болеть не 3 дня, а 2 дня. Единственное, что после того, как болезнь отошла, но еще сам организм слабый, будет просто слабость, но болезненных ощущений не будет никаких. Ну вот, практически все.